Утречка. Проснулся сегодня в 7:20, в 7 утра. Еду заряженный. Хорошо с утра просыпаться, есть какой-то режим. Проехал 10 километров пока. Все в такой туманке, в пелене. Хорошо, едем. Здесь в горах уже хорошо. Много леса. Ну как много. Нормально, хватает, чтобы полюбоваться. Уже поспокойнее трафик. Настроение есть здесь ехать. Подальше от суеты, от городов. О, сколько апельсинов. Целые посадки здесь их. А так дорога, горы, вверх-вниз, вверх-вниз. Нормально. Надо взять чуть-чуть апельсинов. Люблю я туннели. Прям ностальгия по Средней Азии, по Кавказу. Туннели возвращают меня назад. Опа. Лангшан. Скалы здесь. Честно, я информацию не смотрел про нее пока. Сейчас посмотрим. Хоть красивые места пошли. Прям силы придает это. Сфокусироваться. Ух ты, бамбуковые заросли. Давненько я такого не видел. Да вообще не видел. Сейчас серпантинчик идет наверх. Давно я тоже на серпантинах не ездил. Классно. Люблю я горы. Такая скала как будто вырезанная. Так здорово. Только плохо видать из-за дымки вот. Ну ничего, и так чувствуется ее размах. Все ездит, сигналит. Вон бамбука. Эх, палатку бы поставить. Но еще надо ехать. 87 километров только проехал. Еще километров 40 надо сегодня сделать. За вчерашний день еще отыграться. Какой-то другой Китай здесь как будто. Дома другие. Все белое, аккуратненько, чистенько. Неужто реально другой Китай? Закончилось безалаберное то. Кайф. Поворот за поворотом. То, что нужно. О. Много ели здесь растет. Смолу потрогал прям. Я теперь понял, из чего звездочку делают. Вот эту красную, лечебную. Вот из смолы вот этой. Пихта, не пихта, как она? Не пихта. С какой-то ели, вот южный. Я только не знаю, как она называется. Ух. Ну вот, дождик пошел. Надо спускаться быстрее. Может, там внизу нет его. Все, нашел местечко, залез в палатку. На сегодня хватит. Хоть 100 километров хоть успел проехать. Завтра не знаю, какая погода будет. Дай бог, чтобы переменно было вечерами. Ой. Гречку что ли сварить сейчас? Гречка есть. Баллон, газ еще есть в баллоне немножечко. Может и сварю.
Все, проснулся. Спускаюсь с гор. Накрапывает такой мелкий дождик. Даже не дождик, это облака больше. Такой туман. Асфальт так мокренький, но нормально. Самая кайфовая как раз погода. Тормоза дымятся. Накоптил прям. Кстати, вчера я пересек границу провинции. Сейчас я заехал в Гуанси-Джуанский автономный округ. Это заключительная провинция в Китае на моем пути. Дальше уже только Вьетнам. И вот еще 700 километров до границы. Хорошо в горах как, а? Здорово. Прям жарко, хотя сегодня не жарко, сколько? 11 градусов, по-моему, днем. Вот сейчас я где-то примерно столько. Кайф. Еще бы снежка. Ох, спустился с перевала. Тут их много, 3, 4, 5, таких маленьких, небольших, конечно, не как в Таджикистане, но перевальчики такие нормальные. Постоянно прыгает высота. Блин, надо мне ветровку найти. Вообще-то в этой холодно, замок сломался. Еще мелкий дождик, но мне все по кайфу. Мне по кайфу. Чем дальше я еду, тем я ближе к дому, ближе к Чувашии. Поэтому все хорошо. Капец, там надымили пиротехникой. Любят китайцы пошуметь. Светошумовое представление. Сейчас. Вот такие красавицы в Китае хотят со мной фотографироваться. Наложили риса мне, накормили. Вот. Че я мучился с этой ветровкой? Вот, взял сумок, накидку эту, киковскую. Хорошая вещь, удобная. Можно много вариантов, что с ней сделать. На себя одеть, на снаряжение. Одел сейчас хорошо. Дождик все такой же. Маленький, но не мешает, нормально. Сегодня надо успеть на другую трассу выехать. До нее где-то километров 50 еще. Время есть, думаю, успею. Вот пробка опять. Чего стоят, не знаю. А, вон стоят. Ремонт. А мне все равно, я вон могу проехать. О, малину нашел. Дикую, южанскую. Здесь ее много растет. Такая кисленькая. Сейчас впереди опять перевал. Надо подкрепиться ягодами. Жалко, камера у меня не широкоугольная. Маленький прямоугольник только получается. Не передать больше красок, масштаба. Один перевальчик взял. Высота небольшая, всего 670 метров. Маленький. Сейчас спуск. Надеть маску. Чапать. Вот серпантин.
серпантинчик идет. Так, вниз, туда, дождичек как раз вовремя. То, что нужно. Но это уже не смешно, друзья. Опять грыжа на этой выходит. На новой покрышке. Я не знаю, что это, в чем проблема. Сейчас сдую давление. Хорошо, хоть запаска есть. Хоть смейся, хоть плачь. Вот разбортовал возле кафешки колесо. Ох. Опять, наверное, выбор покрышки не тот. Посмотрел обод, там все нормально, ничего не должно быть. Все хорошо. Вот боковая стенка просто очень тонкая. Очень тонкая. Вот эта часть хорошая, ходовая. Вот боковая стенка тонкая. Также и на швальбе вот этой, которая взорвалась, тоже такая же была. Также было и на Тиоге. Также вот на этой. Вот была Континенталь, на которой я выезжал. Вот у нее был хороший корд. Твердый, жесткий. Вот на такой надо выезжать дорогу. Но не на такой. Что теперь? 2 косаря впустую получается. Сколько я на ней проехал? 500 километров даже нет. Я даже не знаю, что с ней делать. Все, выбрасывать только. Зашивать, что ли, сидеть. Это без толку все. Вот так вот. Вот эта шоссейная, она вот твердая. Вот она хорошая. Хорошая боковая стенка. Может, на шоссейных ездить. Ее поставлю и буду на ней ездить. Возьму запаску потом где-нибудь опять. На всякие. А так ее снимать не буду. Посмотрим, на что она сгодится вообще шоссейная. Хотя, как всегда говорят, вот, говно, фуфло. Посмотрим, какое оно. Фуфло. Фига, что тут такое? Вот это бабочка. Обалдеть. Ты чё, замерзла, малышка? А? Диковинная красавица ты. Мотылек. Чё тобой? Ты чё такой? Поставил палатку здесь недалеко. Как раз здесь бортовал колесо. О, дождик все идет, маленький, накрапывает. Надеюсь, хоть завтра, может, будет получше. Хотя по прогнозу вроде бы 3 дня было дождей. Завтра потеплее должно быть. Скоро будет город Гуйлинь. Наверное, возможно, завтра как раз я в него заеду, но сквозняком. Сейчас спать, отдыхать. Ноги все так и не отогрелись. Самое главное, чтобы были сухие ноги. Я это понимаю, но почему-то никогда не получается. Ладно, спокойной ночи.